Здравствуйте, мои хорошие. Давайте сегодня сделаем раскладик. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Да? Давно не делали. Ну а за личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Ну что, начнем с вас. Небольшую сигнификацию сделаем. В каких вы у меня сегодня энергиях находитесь, посмотрим. А потом уже будем смотреть, что там у вас гремит, стучит, что будет происходить в вашей жизни. Так, покажите, кто ко мне пришел. Ой, рыцарь мечей, рыцарь жезлов. Ой, дьявол. Ой, ужас, ужас, ужас. Четверка пентаклевая и карта сил. Ну, тут вы в таких энергиях у меня сегодня пришли просто полный раздрай. Ну, во-первых, два рыцаря на вас выпало. Рыцарь мечей, вы сейчас что-то тут шашкой наголо, как говорится, всех готовы порубать в капусту, да. И по рыцарю жезлов у вас, видимо, энергии хоть отбавляй, да. Вот, но это все дьявольские уловки, говорят, да. Это все дьявол что-то тут с вами вытворяет. Что еще? В каких вы мне энергиях? Четверка пентаклевая, энергия такая жадинная, жадины. Может быть, у вас сейчас проблемы с деньгами, да. Может быть такое, что нехватка денег. Но вы все равно сильная очень. Вы справитесь, карта силы нам об этом говорит. Так что не переживайте, все у вас будет хорошо. Мудрости вам хватит, да. Отшельник выходит у нас, как говорится, да. Возврат к чему-то идет у вас по восьмерочке кубковой. Да, будете заново чему-то обучаться здесь у меня, да. И колесница говорит о том, что прорыв вперед у вас будет. Ну, тут еще какой-то король пентаклевый к вам выходит тут навстречу. Может быть, к нему прорыв, может быть, его к вам прорыв, возврат, да. Да, карта Иерофанта нам об этом говорит. Да, и карта смерти. Мужчина прошел трансформацию, стал императором. Вот. Какой-то мужчина тут у вас еще нарисовался. Ну, а вы у меня сейчас в рыцарских энергиях, так скажем, да, в мужских таких энергиях и закрываетесь. Четверочка мечей. И, ну, вы очень сильная женщина такая, знаете. Вот, как бы. Мудрости у вас хоть отбавляй. Вот, отшельник нам об этом говорит. Вот, но убирайте вот эти вот мужские энергии, да, вот зона комфорта своя вам поможет, да, вам поможет победить все, да, выйти из каких-то сомнений, выйти из каких-то сомнений и стать королевой жезловой, в конце концов, женской иньской энергии, да, а не вот в этих вот энергиях рыцаря, да, посмотрите, ну, как бы, ну, не для, негоже быть женщине, такой прекраснейшей женщине, вот такой вот, таким вот рыцарем, да. Без страха и упрека, конечно, но все-таки с шашкой наголо. Вы тут что-то тут, может быть, с кем-то поругались, поспорили, может быть, с этим королем Пентаклевым также, да. Из-за этого выходим в королеву жезловую, становимся, и все тогда будет хорошо. Так, ну что, давайте теперь уже смотреть уже конкретно, что там у вас гремит, стучит, как говорится. Начнем. Так, возьмем разные колоды, будем брать все. Все разные колоды. Дальше берем, чтобы нам тут ничего не мешалось. Правосудие тут какое-то уже спешит к вам. Так. Не знаю, надеюсь, будет слыхать меня сегодня. Подключила микрофон. Может быть, получше будет слышно. Будем надеяться. Потому что вообще ничего слышно не будет. Ну, как-то новый. Вообще я его еще не подключала. Так. Гремит. Что у вас тут гремит, мои хорошие? Гремит. Гремит. Еще гремит. И еще гремит. Ну, по 5 карт, как всегда, да? Ну, выкладывать. Гремит. Что-то гремит.
Так, на дне колоды башня. Рушится что-то в вашей жизни, но основа остается. Видите, фундамент остается, а верхушка башни, да, она была слишком как-то велика, да, для вот этого фундамента, и она, ну, отваливается, так скажем, что-то уходит из вашей жизни, ну, уже ненужное и резко, причем уходит, потому что башня это карта резкая. Вот это произойдет когда-то, гремит. Это гремит, может быть, работу поменяете, в принципе, да. Вот. Причем как-то резко, потому что, ну, поймете, что там уже вас ничто не держит. Вот. Сейчас, подождите. Угу. Так, стучит. Что у вас стучит, мои хорошие? Что стучит у вас? Так, стучит. Стучит. Еще стучит. Кто стучится в дверь мою? Да? Стучит. И еще постукивает. Кто-то тут стучится. Ну, стучится к вам ваша интуиция, верховная жрица, она нам об этом говорит, да? Да, закрытая вы тут очень сильно. Закрываетесь, видите, две руки перекрестились. Сердце ваше закрытое, видите? Вы закрываете свое сердце от любви, может быть. Может быть, в жизни было много разочарований, да? Когда-то, может быть, кому-то открылись, а вам не дали ничего в ответ, да, и вы сейчас закрылись, вы стали мудры, умны и закрыты, верховная жрица. Либо это будет у вас только вот ваша мудрость к вам идет, да. Дальше смотрим. На пороге стоит. Что у вас на пороге стоит? Что у вас стоит на пороге? На пороге стоит. На пороге стоит. На пороге стоит. Кто стоит на пороге? На пороге стоит. На дне колоды у нас восьмерка мечей, карта защиты личной территории и в то же время карта вы сами себя закрыли ото всех. Вот это у вас на пороге стоит. Вы от чего-то закроетесь, да? От кого-то, может быть, закроетесь, да. У вас может энергии не быть. Вот здесь вот видите, она у вас за вашей территорией, да? Жезл ваш, ваша метелка. Метелочка, метелка. На пороге стоит какая-то закрытость, мои хорошие. Но вести приходят, все равно какие-то вести приходят. Птица об этом говорит нам. Какие-то вести приходят. Может быть, весть придет, и вы откроетесь, мои хорошие. Так что, вот карты все такие, да. Башня, верховная жрица, восьмерка мечей. Вы закрылись. Вот. Давайте посмотрим, что дверь открывает. Дверь открывает. Дверь открывает. Мир. Мир. Целый мир у ваших ног, мои хорошие. Карта мира подсказывает нам это. Дверь в мир. В мир. Что дверь открывает?
Или кто дверь открывает, или что дверь открывает, или кто дверь открывает, или что дверь открывает. На дне колоды Иерофант у нас. Это очень хорошая карта. Духовность ваша приходит к вам. И, конечно же, знания какие-то, духовные какие-то. И одухотворенность и спокойствие. Дверь вам открывает. Так. Угу. Ну и на порог что ступает? Давайте уже посмотрим, да? Что ступает на порог? На порог ступает. На порог ступает. На порог ступает. На порог ступает. На дне колоды тройка жезлов. Взаимоотношения с мужчиной. Каким-то с жезловым горячим мужчиной. На пороге уже у вас. Это вот скоро наступит. Ага. Вы с ним очень похожи. Вы как связанные одной нитью. Видите, у него вот такая вот здесь вот завязочка какая-то. И у вас такая же завязочка на ноге. Вы как связаны. Вы похожи очень сильно. Да, это на порог вам вступает, мои хорошие. На порог вступает. Ну что, давайте уже начнем, а то уже сколько времени, 10 минут целых выкладывала. Давайте. Гремит. Что у вас гремит? Ну, еще не скоро, но случится точно. Я вытащить не могу карты. Так. Гремит. Спокойствие, умеренность. Сейчас я все выложу. Так. Как-то неправильно сегодня выкладку неправильно сделала, но места не хватает. Угу. Гремит. Ух ты, семья будет у вас. Так, вот так сделаем немножечко. Сделаем вот так и вот так, да? Вот и смотрите, мои хорошие, что у вас гремит, что будет у вас в семье. Ой, в семье. Ну, в общем, оговорочка по Фрейду. В общем, семья-то у вас будет, мои хорошие. Если у вас нет семьи, будет семья обязательно. Выйдете вы, побудете вы вот в этой восьмерке мечей, опять-таки, понимаете, вот эта восьмерка мечей, она вам нужна. Да, для того, чтобы побыть в отшельнике, закрыться, да, какие-то сообщения все равно будет, вот здесь также, что в той восьмерке мечей птица, какие-то новости, сообщения будут к вам приходить. И здесь тоже, в четверке мечей, здесь тоже это птица. Вам нужно побыть в отшельнике, в своей зоне комфорта, в умеренности, да, вот в этой восьмерке мечей, закрытости в какой-то. Это для вас же, ну, нужно. Вот. Это вот гремит, да, и десятка монет говорит о том, что в конце концов это приведет вас к десятке монет, к достатку и к семье, да, либо к семье в достатке. В будущем, да, вот тут арка, и туда вы вступите, вот в эту семью. Вот, это у вас гремит, мои хорошие, да. Семья будет у вас, мои хорошие, вот. Но для этого надо быть помудрее, вот в отшельнике, какую-то мудрость узнать, помудреть. Хорошо. Стучит, что стучится? Паж жезлов какой-то к вам стучится здесь. Аккуратненько так, аккуратненько. Прошедший трансформацию пажик. Прошел трансформацию, стал магом. Ничего себе, резко он так это переобулся-то в воздухе. Девятка кубков, хочет какого-то исполнения желания, да. Ну, по судьбе такого исполнения какого-то судьбоносного желания к вам стучится паж жезлов, который трансформировался, прошел трансформацию, да. Вот, и он сейчас становится у вас, мои хорошие, магом. Хочу, могу и делаю. Мужчина становится полноценным мужчиной, который может что-то тут химичить, алхимичить. И со всеми энергиями он справляется прекраснейшим. Вот. Короче, к вам идет мужчина, который прошел трансформацию, стал магом. Кстати, вы верховная жрица для него. Вот, мудрая, вышедшая из отшельника будете, да? Такая женщина, закрытая, сердце закрытое, вся
в общем, закрытая. Вот он придет вас раскрывать. Ну, считает вас своей судьбоносной женщиной. Вы, ну, верховная жрица и маг, это, ну, такое соединение таких людей. Редкость, такое редко бывает, когда вот такие люди, ну, встречаются, да. Остальные по сравнению с ним все какие-то для вас будут казаться как тени. Вот здесь вот видите, он какой весь такой проявленный маг, видите? А вон там тени, тени. Все мужчины будут блеклыми на его фоне. Вот. Ну, мужчина маг, вы верховная жрица, будет такой союз неоднозначный, и вы будете, это вот у вас стучит. Вот. И знаете, вот это у вас будет исполнение какого-то желания, и это желание по судьбе. Был пажиком, неловким таким вот, вот таким вот, ну, вот видите, по льду шел вот так вот аккуратненько. Ну, трансформировался, перестал быть пажом, перестал быть ребенком, да, и стал магом, магом своей жизни, решил все поменять в своей жизни и исполнить все свои желания, да, вот тут джин, 9 кубков, тут все желания, чтобы вокруг него вращались. Вот это к вам стучит. Да, на пороге-то что стоит у вас? Давайте посмотрим, что на пороге. Ух ты, тут шанс у вас. Туз пентаклей, паш мечей. Сейчас. Тройка мечей. Сейчас. Пятерка пентаклей. И восьмерка кубков. Уход от разбитого сердца на пороге у вас. Уход это от разбитого сердца, от пятерки пентаклей, от безденежья, от бездуховных отношений. В общем, да, полностью вы уходите, но получаете вы шанс какой-то, туз пентаклей от высших сил, мои хорошие, потому что вы устали быть вот с разбитым сердцем быть устали вы, да, вот там вот верховная жрица, которая закрывает свое сердце, вы уходите от этого, понимаете, и благодаря этому вам дается шанс от высших сил на любовь, на все, что пожелаете, в общем. Потому что туз пентаклевый – это карта, когда все ваши мечты и чаяния, все сбываются, мои хорошие. Так что все, о чем вы мечтали, будет исполняться, да. А может быть, вот этот маг вам все это исполнит. Он идет с девяткой кубков, с исполнением желаний, да. Ну, потому что все может он, маг, он все может. Будет исполнять ваши желания. Вот как-то так. Идет он тоже с шансом. И ему этот шанс дается, и вам этот шанс дается, мои хорошие. Так, давайте дальше смотреть, что дверь вам открывает. Дверь открывает. Король пентаклевый, с любовью, с жезлом и с планами, с переездами. Так, дверь открывает вам возврат какого-то короля пентаклевого, восьмерка кубковая. Говорит о том, мужчина идет с любовью, с кубком, потому что вышло сразу тут два короля, король пентаклевый и король кубковый. Ну, это все мужчина, тот же самый, маг, потому что он во многих энергиях может быть, в разных энергиях, у него все энергии есть. И мужчина идет к вам. Возврат какого-то мужчины, который когда-то от вас уходил, прятался. Вот. Возвращается он в энергиях уже, ну, как бы он и пентаклевый, но и в то же время кубковый, да, в кубковых энергиях возвращается мужчина, с чувством идет к вам, с эмоциями и с какими-то планами. Паж жезлов, обновленный мужчина, потому что пажи это все новое, как обновился, изменился мужчина, потому что прошел трансформацию же он, и по тройке жезлов будет предлагать вам какие-то планы, задачи, решения, цели вам какие-то тут что-то тут, знаете, будет вам предлагать, может быть, даже совместное жилье, может быть, совместно куда-то съездить отдохнуть, вот, потому что здесь море, океан, ну, у кого что, речка, пруд, это я шучу, конечно, уже, ну, в общем,
будет вам предлагать какую-то, возможно, поездку, куда-то отдохнуть, съездить. Вот, вот как-то так. Ладно. И на порог вступает, что у вас? На порог, ух ты, удача к вам идет, колесо фортуны. Ага, сейчас посмотрим. Мечей, девятка жезлов и четверочка чаш. Угу. Так, на пороге у вас удача какая-то, колесо фортуны. Но карты предупреждают, вы должны не отворачиваться от него. Понятно, от этой удачи. Десятка мечей говорит об этом, да. Вот, и по шестерке мечей тогда у вас ждет какая-то поездка куда-то отличнейшая с этим молодым человеком, с мужчиной, да. Мужчине тоже тяжело по девятке жезлов, но он хочет все-таки осуществить эту поездку, да. Вот. Вы должны вместе, говорят, договариваться об этом, не отстраняться и решить этот вопрос. Вот, четверочка чаш нам об этом говорит. Вы вместе здесь все-таки, вместе, вдвоем договариваетесь. Вот, да, да. Давайте доложим, что еще на порог вступает. Что еще вступает вот-вот на пороге у вас? Это все-таки важно, да? Что вступает на порог? Ну, удача это хорошо, когда удача вступает на порог. Колесо фортуны будет крутиться в вашу сторону. Что? Сила. Карта силы у нас выпадала уже, помните? На сигнификацию, точно. Сила приходит к вам на порог, она... Мужчина вот этот вот с любовью к вам идет, он уже стал сильным, так же, как и вы. Рыцарь чаш здесь, да, идет к вам. Девятка чаш у нас была, вот она, девятка чаш, девятка кубковая. И, да, с чувством к вам идет мужчина, в общем. И еще что на порог вступает. Ух ты, сейчас. Ну, надо немного, говорит, только подождать. Семерка пентаклевая и король пентаклевый. Ну, потому что пентаклевые карты все-таки немного задерживают этого вашего рыцаря чаши. Вот король чаш, он здесь и король пентаклевый. Вот он опять здесь выходит, как король пентаклевый, да. Немного надо будет подождать. Но вы как бы тут сами закрываетесь в большинстве своем, так скажем. Мужчина-то руки тянет к вам, видите, а вы закрываетесь от него. Вот. Не закрывайтесь, говорят. Что, не закрываться? Хватит, говорит, работать. Слишком много работаете. И, да, рулите своей жизнью сами. Колесница говорит об этом. Да, иерофант. И что? Рыцарь пентаклей. И вот этот вот король пентаклей, вот этот мужчина сделает вас тогда своей императрицей. Видите, какая женщина здесь? Истинная женщина. Пойди, не забанят меня здесь. Показывают такие карты. Угу. В общем, карты говорят, закрываться не надо, тогда мужчина вас сделает своей императрицей. На дне колоды опять у нас маг выходит, он способен сделать вас своей императрицей, потому что у него на вас туз жезлов. Огонь желания. Не буду показывать эту карту, она такая слишком откровенная. Вот. Да. Да. Угу. В общем, нравитесь вы ему физически очень сильно. И говорят, не надо закрываться. Особенно пятая точка нравится. Как-то так. Вот что у вас уже на пороге, говорят карты, не закрываться, говорят. Вы должны с ним все-таки провзаимодействовать. И тогда ваша жизнь все поменяется. И вы даже станете императрицей, женщиной. Да, и вот здесь вот это и гремит у вас карта десяточка пентаклевая, карта семьи. Потому что императрица это
Это уже не верховная жрица тайная, это женщина, понимаете, мои хорошие. Мужчина, кстати, вас очень сильно ревнует и следит за вами где-то. Вот как-то так. Сейчас мы еще советики вам дадим. Сейчас я уберу вот эти все карты, чтобы они не мешались нам здесь. Так. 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 Как вам надо быть? Как вам надо действовать? Там уже был один совет. И еще давайте посмотрим. Совет от Монары. Как вам надо с этим мужчиной взаимодействовать? Как? Как? Двойка, девятка. Ага. И... Ой, ой, ой. Угу. Ой, ой. Ничего себе. Быть звездой, говорит, красавицей, покорять целый мир. Да, тут у вас... Ну, вообще, двойка кубков говорит о том, что как взаимодействовать, как. Вы пара с ним, понимаете? Вы с ним пара, да? Обнулиться полностью, забыть все старое, прошлое, говорят вам карты. Ага, вот так, спрячу ее немножко. В общем, мужчина готов к вам проявляться, вы должны стать такой дьяволицей для него. Ну, карта здесь такая тоже откровенная. В общем, да. И тройка воды здесь. В общем, мужчине тяжело будет совладать с собой, и он тут к вам будет просто нестись на крыльях счастья. Вы для него просто звезда, королева, принцесса и все прочее. Вот так вот карты говорят, что все-таки и там говорила, что надо с ним взаимодействовать, не отворачиваться от него, не убегать, не прятаться, а все-таки дать человеку шанс на взаимодействие. Да, да, чтобы мужчина показал себя с истинной стороны императором. Вот, как-то так. Так, теперь еще советики вам от Вселенной, конечно же. Советы от Вселенной. От Вселенной вам совет. От высших сил, от ангелов-хранителей и от предков рода. Так, Вселенная вам советует 2 предназначения. Вы работник света. Будь собой и служи всему миру. Вот ваши 2 предназначения. Там и мир, кстати, выходил. Дальше. Будь счастлив, говорят вам высшие силы. Если новая работа, финансовая помощь или желанная любовь помогут тебе обрести долгожданный покой, значит, мы делаем священное дело. Ага. Ангелы-хранители говорят, твори. Ну, в смысле, творчество. Твори. Ага. Архангел Гавриил помогает созидательным людям на их творческом пути и направляет их открытия и идеи на благо всего мира. В общем, занимайтесь каким-то творчеством. И предки рода говорят вам, расслабься. В моменты напряжения и внутренней борьбы ты остаешься глух к голосу небес. Позволь себе расслабиться, чтобы услышать наш зов в трудную минуту. Вот как-то так. Ну вот, на этом я закончу. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь. Я рада новым подписчикам. Комментарии все читаю, мне очень приятно. И всего хорошего. До свидания.